13 мая. Подбросьте хвороста в костер привычки. Всякое устойчивое внутреннее состояние и всякая способность поддерживается и усиливается соответственными делами. Способность ходить – хождением, способность бегать – беганием. Вообще, таким образом, если захочешь делать что-то, делай это привычностью. Если захочешь не делать чего-то, не делай этого, а лучше привыкни делать что-то другое вместо этого. Так обстоит и с устойчивыми внутренними состояниями и способностями души. Когда ты разгневаешься, знай, что не только это с тобой случилось зло, но и что ты устойчивое внутреннее состояние это усилил, как бы подбросил в огонь хворосту. Эпиктет. Беседы. «Мы — это то, что мы делаем постоянно», — сказал Аристотель. «Поэтому совершенство — не действие, а привычка». Стоики добавляют к этому, что мы — продукт наших мыслей. Каковое часто представляешь себе, такова будет и твоя мысль, потому что душа пропитывается этими представлениями, указывал Марк Аврелий. Подумайте о действиях, которые вы совершали на прошлой неделе, а также о том, что вы запланировали на сегодня и на следующую неделю. Насколько хорошо ваши действия соответствуют тому человеку, которым вы хотите быть или каким вы видите себя? Какой костер вы питаете? Каким человеком вы становитесь?